Мы объявляли сборы для наших подопечных, для ремонта крыши. Алхамдулилля, с вашей помощью сумма была собрана, мастеров достали, была бригада большая, они справились за один день, все сделали, все отремонтировали. И иншаллах, теперь они будут спокойно жить, и не придется им делать после каждого дождя ремонт. Хочу сказать большое баракаллах Инсану, его руководству, а также вам, кто участвовал, помогал в сборе, и бригадам, мастерам. Большое им спасибо, баракаллах. Аллах сахлика и гнужей. Пусть Всевышний примет и приумножим многократно. Добро есть.